Если религиозно, то не так. Прощайся, записывайся. Делай целый сбор. Ай, чувак, другие пациенты. Тем, 1300 и евро. и смотри. 1000 евро. и и у него там не очень. Сами мы давайте почитаем. Взлупка 1,8 лари, 35,280 рублей. Хороший овенка варится 35,8 рублей. 18 лари 1 килограмм, 630 рублей. Это уже дороже. Говядина замороженная 1 килограмм, 14 лари, 490 рублей. Mm -hmm. тем более. И, конечно же, мы не забываем что на дырки, что хотят застёгивать. Итак, зараз я вам покажу. Я просто люблю так показывать. Ой, не могу. убиду, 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 убиду. Зараз покажу вам. Блин. Вот наша Грузия. Она граничит с Туреччиной на пивне, с Россией на... На вот, тут нас, на пив пивнечке, да. А да, вот тут, вот здесь, в этом пивне, она граничит с Мариной и Азербайджаном. Все, вот в Грузии и четыре не знаю. Как грузины называют свою страну? Грузинское название и это их страна Сакардвел. это как до грузинского слова? То есть гма гам нус тхут дебит. Кстати, сикал места тут интересно, да. Ого, что спит, развал даже есть. Так. Вот. Вот дивись. Вот дивись, батум, яхты, городок. Классно. В Грузии очень красивые города. Да. Страдаю. Бед. Да. Да. Грузаду. Двадцать Да. В 2022 два второго года удали население Грузии, да, да находящееся находящихся за чертой абсолютной бедности снизилась на 1,9% по сравнению с, с осущенным периодом предыдущего города и составила 15,6%. 15. На каком месте по бедности? Грузия. Грузия занимает 99 место среди 123-х. 是。Sure.